Ребята, вы на канале Саня Добрый. Такой жаркий солнечный денек. Решил, блядь, поразвлекаться немножко и вам показать. Такой чисто лайфхак видео от Сани Доброго. С пивахиком сижу, блядь. Ну, пиво реческое вы уже знаете, на обзоре есть. Самое первое пиво на алкообзоре, ну, на моем канале. С этого пива пошла вся моя история канала, ребята. Реческая, светлая, все как положено. Ну, там я пил 0,5, кто помнит, кто видел. Взял 0,9. Как обычно кто-то отлил себе 100 грамм в карман, нахуй. Дядя директор пивзавода, нахуй. Вот. И все-таки чипсонов взял маленькую пачку, премьер, со вкусом бекона. Я думаю, по названию видео уже понятно, что я с ними буду делать, нахуй, сейчас. Сейчас пиздану пивка немножко. Ну, подготовлю палочки, веточки, блядь. Ну, дальше все объясню, ребята. Ждем и не переключаемся. Короче, что, ребята, я снова с вами, блядь. Уже включился на готовке, так сказать. Из костра, блядь, нашего, нахуй. Вот чипсы. Что подумаете, блядь, что хуйня там. С чем-то смоченные, наверное, сейчас будете думать. Смотрите, любую чипсину беру из пачки. Вот, чипсина. Все как положено, нахуй. С паприкой, с хуйней с этой, блядь. И сейчас кушаю ее, нахуй. Ну, кушаю чипсину. Чтобы не подумали, что насмочено там, блядь, бензине, хуини. Вот. Это такой чисто лайфхак, знаете. Ну, сейчас уже, блядь, потеплело, лето, нахуй. Вся хуйня. Часто кто-то собирается на природу. Пьет пивас, как я. На травке, блядь. Одни подорожники, блядь, пиздец, да, ребята? Одуванчики даже растут, нахуй. Вот. Ну, иногда такие случаи бывают, что все взяли, да, там, блядь. А бумаги нету, блядь. А такой пакет, ну, из-под чипсов, сами знаете, особо не горит. А хочется там шашлычка сделать, еще что-нибудь, блядь. Вот, и забыли там по случайности, газеты нету, там еще что-нибудь, блядь, бумаг каких-то, блядь. Вот, так что, бля, ребята, смотрим. Охуенное познавательное видео. Берем чипсы. Ну, можно, ну, и не обязательно, то сейчас, блядь, подумаете, блядь, в емкости. Можно просто кидать их нахуй на землю, блядь. Вот. Одну с краешку положим, чтобы подпалить, нахуй. Вот. Видите, как горит, блядь, как бумага ебаная. Видим, да? А теперь можно спокойно, блядь, подкидывать какие-нибудь, нахуй, веточки, блядь. Палочки, нахуй. Всякую хуйню. Смотрим, да, ребята, как охуительно горит, блядь, все. Я не знаю, слышно вам или нет, как оно все, блядь, трещит, нахуй, аж, блядь. Блядь, сейчас камеру, нахуй, спали, ебаный в рот, нахуй, что за хуйня? Можно подкидывать чипсы, чтобы горели, нахуй. Там, нехуй жалеть их, блядь. Запаха никак, ну, блядь, я не знаю, сейчас уже начало дерево, блядь, гореть. Так что вот такой лайфхак от меня. Там не бойтесь, блядь, кидайте нахуй больше чипсов, блядь. Пускай нахуй прогорает. Короче, нахуй разгорается вся хуйня-то, блядь.
Вот. Такое, блядь, кострецки от Сани Доброго получилось. Ставим пальцы вверх и не забываем подписку на канал. И смотрим дальше. Ну что, ребята, подведем итоги нахуй. Все горит нахуй еще, блядь. Вот так вот. Ну это такой, да, чисто это самый лайфхак, что мало ли, ну бывает такая хуйня, что на природе там, бля, бумаги нет, еще чего-то. Чипсы в помощь. Так что подписываемся на канал, ставим лайки, комментируем и не забываем подписывать на группу ВКонтакте. Дальше больше. С вами был я, Саня Добрый. И дальше смотрим, как догорает наш костер из чипсов, ребята. Чипсы Премьер, бля, бекон. Но не все так горят. Не обязательно брать именно бекон. Любые чипсы Премьер. Всем спасибо за внимание. С вами был я, Саня Добрый. Ставим лайки, подписываемся на канал. Пока.